CFMoto X10, скрип подвески. Всему причина отсутствие смазки шаесиков. Сейчас разберем, покажу. Вот такая картина нам открывается. Промываем, прочищаем, если отсутствуют задиры и коррозия, закладываем новую смазку, устанавливаем новые пыльники и собираем. В противном случае шаесик идет под замену. С верхними другая история. Там резиновые колечки, причем разные толщины с разных сторон. Не путаем. Ну, а вот результат.